маленькие. Чуть-чуть спинку порезал. Идеально внутри пропеклась. Небольшой судачок. Привет. Сегодня с мохнатым другом, с Аряшкой, выбрались на рыбалку. Будем ловить малька, потом будем ставить донки и ловить ауху. Все, мы к Амуру спустились. Пес первым делом пошел в воду. Айриш, на. О, торпеда поплыла. Сейчас доковыляем до нашего места. Раз. Добрый день. Как рыбалка? Клев отвратительный. Отрицательный, да? Да. Вот Что-нибудь удалось хотя бы в обед подцепить? в 12 ауху поймал, Ага. а после 12 на подсек краснопера Ага. небольшого. Бакланчик полетел. Надо дух перевести, разобраться с лагерем, и дальше уже буду ловить малька и ставить донки на ауху. Вода упала. Где-то недели полторы назад вот эти камни были в воде. Вот на метр, наверное, с лишним упала вода. Простой монтаж на ауху, грузила. Ну, если по течению, то где-то грамм, наверное, от 100 и выше. Дальше идут поводки. Можно делать ниже грузила, можно делать выше. Вместо обычных крючков вот офсетники. Сейчас буду ловить малька и дальше уже снаряжать удочки. С интервалом около метра набираю. Все, вот она набрана. Побольше водички свежей. Насаживается за носик. Тогда меньше вероятность, что он слетит. Либо можно за хвостик, но он тогда меньше живет. Ну что, погнали. И раз. Оп. Ну все, можно ждать, пить чай. И малька, кстати, нужно периодически менять, ну хотя бы раз в 20-30 минут. Потому что ауха, она предпочитает именно живца и вот берет именно на движении. Кто тут у нас ждет палочку, да, хочешь, чтобы тебе кинули? Палочку хочешь? Ну на палочку. Просто машина. Что-то есть. Похоже на краснопера монгольского. А может и ауха. Ну что-то такое. Да, красноперка.
Там на самую первую муху взял. О, сейчас покажу. Небольшой. Такой вот красноперик. Отпустим. А что-то пока донки молчат. Прошло где-то 1,5 часа. За это время поймал одного краснопера и больше поклевок не было. Вот сейчас пробую на резинку. Донки вообще молчат. Уже поменял несколько пар мальков. Бесполезно. Вот. Ну, сейчас время 5:30. Надо просто подождать. Вот. Вполне возможно, что ближе к 7 клев уже активизируется. Опа! Чуть было не было. Что-то поймал. Походу ауха. Судак. Хороший судачок. О, небольшой судачок. Взял на муху самодельную. Ну, такой небольшой. Не знаю, грамм 400, наверное. Походу что-то клюнуло. О!
Что-то есть. Что-то сидит. Ха. Прям к берегу увело. А. Ха-ха. Он съел малька и за второй крючок забагрился. Блин, бедолага. Сейчас надо быстро, оперативно ему помочь. У самов я не беру, тем более таких. Он еще маленький достаточно. Жалко, перекрутил всю удочку как только можно вообще. Все, свободен. Ой, немного попозируешь, мы тебя отпустим. Он маленький, чуть-чуть спинку порезал и плавничок облеску. Бывает. Ну что, они живучие. Чаек закипел. Так, ну, я думаю, он уже 100% готов. Так. Опа. О. Прям. Нежнейший. О. Мой обед. Ой, вернее, поздний ужин. Все по-босяцки, как говорится. Так, гречка наша. Ну, приятного аппетита всем. Так. Да, гречка самое оно. Надо только посолить чуть-чуть. Просто, я не знаю, вкуснее не бывает. Тает во рту. О. Идеально внутри пропеклась. Просто вон пар идет. Вообще судак вкуснейшая рыба. Я бы, конечно, еще жареного поел.
Ну, ножа нет с собой. Филешки снять. О, просто нереально. Где там наш лавашек? Босяцкая кухня. Да еще с такими видами. Просто нереально. Рыба просто шикарная. Надо еще судаков ловить. Сашули привезти. Так, вторую половину я собаке отдам. Что-то я уже прям с одного наелся. Кайф. От чешуи все руки липкие. Там желатин. Или мне показалось, или я слышал колокольчик. Ариш, кушай рыбку. Кушай. От костей ему главное почистить. Распробовал. Ариш, кто там? Ты же хотел на природу. Ты же хотел на природу.
Домой хочешь, Ариш? Ариш, домой? Домой? Ариш, ко мне. Ариш, ко мне. Это у него в первый день всегда такой прикол. Принятие. Потом осознание. Нет, сначала осознание, потом принятие. Потом он вообще не скулит вот на второй день обычно. Дариш, тут ветер, где ты комаров нашел? Меня вообще ни один не кусает. Кто там тебя кусает? У него уже галики. Ариш, иди сюда, ко мне. Он все думает в палатку нырнуть. Не получится. Не получится. Ариш, ко мне. Так, надо перезарядить донки. О, у нас тут потери небольшие. Есть как бы. Да, костерчик не помешает. Такой ветрище поднялся. Еще хуже, чем был до полуночи.